Всем привет! Сегодня приглашаю вас посмотреть двухкомнатную квартиру 50 квадратных метров в ЖК Министерские озера в городе Сочи. Она выполнена в таком очень мужском брутальном стиле, использован декоративный кирпич. Кухня, обратите внимание, находится как бы отдельно, не оттягивает на себя внимание. Эта спальня используется как детская. Здесь кроме кровати и шкафов есть еще рабочее место. Вид из дома на горы. Дальше идем во взрослую спальню. Обратите внимание, двери очень высокие здесь. Так, места хранения, кровать и выход на балкон. Балкон не очень большой, но очень уютный. Здесь все очень брутально. Дерево, бетон. Идеально для настоящего супергероя. Квартира находится на продаже. Пожалуйста, звоните.